Другой наш объект. Керамогранит 1,20 на 60 м. Интересно сделан под бетон, причем очень такой фактурный, довольно красиво смотрится. Душевой уголок у нас без бортов. Сделали вот такой вот конверт. Здесь поставится уже душевое ограждение, бортика нету. Смотрится очень симпатично. Трапы, ну это самая модная популярная вещь. Трапы под вкладыш, под плитку делаем. Это у нас запилы под 45. Вот. Интересная квартира с газовым отоплением, с газовой плитой. У нас уже объем, опыт в этом плане большой, уже, не знаю, порядка 40 квартир точно попереносили эти котлы. От застройщика они по высоте, во-первых, не подходят верхние шкафы кухни. Краны здесь висят, кто-то мастырит какие-то карабани некрасивые, неудобные. Вот мы обычно практикуем, переносим котел выше, дымоход подрезаем, краны заштробливаем, краны, трубы заштробливаем. Краны у нас и грязевики переносятся вниз под кухню. То есть он залазит в верхний шкаф кухни. И все. Так, про это я ничего не рассказываю. А вот здесь вот у нас закладная под газовый шланг. Вышла, подключилась к сварочной поверхности. У нас красивый ровный фартук. Да, здесь застройщик молодец. Он заранее предусмотрел отдельно шахту под вытяжку принудительную. То есть у нас вентиляция должна оставаться по-любому, по всем нормам. То есть у нас помещение, где стоит газовое оборудование, обязательно должно оборудовано быть вентиляцией. Поэтому у нас вытяжка отдельно застройщиком предусмотрена.